Всем привет! Сегодня я сделаю старинный расклад. Стучит, гремит, у порога стоит, дверь открывает и за порог ступает. Сейчас возьмем позиции и будем тогда их рассматривать. Позиции я возьму на Ленорман. Все остальное буду рассматривать на золоченом Таро Чиро Марчетти. Так. Стучит, гремит, за порогом стоит, дверь открывает и на порог ступает. Дальше события очень отдаленные от вас и по мере приближения. Это самое близкое к вам событие. Так. Поехали. Будем смотреть. Итак, стучит. Дама какая-то стучит. Но это ваша карта бланки. Возможно, вы сами что-то затеяли, так скажем, в ваших пространствах. Ну или какая-то мамзель. Давайте будем смотреть. Что связано с этой дамой? Еще раз повторяю, это энергии могут быть как ваши, так и вот эта мамзель. Полетела так полетела. У меня жрица. Вот это мамзель. Что-то было спрятано. Или что-то прячет от вас. Слушайте, или вы откроете какую-то тайну. Вот где-то так. Ну или кто-то прячет что-то от вас. Будем дальше смотреть. Ну а возможно вы от вас, как бы, знаете, уже стучат к вам, к примеру, знания какие-то. Или когда вам советуют пойти открыть новый духовный уровень какой-то. Ну, может быть. Давайте будем все-таки уточнять. Итак, ну, дно колоды — это у нас работа все-таки и учеба. Ну, будем уточнять, что здесь. Карта ангела. Ну, карта знаний и любви. Так, может быть, действительно, духовное такое просвещение. Может быть, когда вы переполнены уже вот так на эмоциональном уровне, какой-то, знаете, вот как набраны этой... знаниями, знаете, вот это жрец, это человек, который несет знания вовне, это учитель. Но может быть еще, сейчас буду дальше рассматривать, это действительно может быть открытие, вот где-то уже пространство формируется, вашей какой-то любовной связи, любовного насыщения. Так, много вложений в это, женская энергия сильная, защита, проработки, вложения. Смотрите, куда вы все это вкладываете, или смотрим, может быть. Так, здесь императрица, заблоченная ситуация, известие от мужской энергии. Какая-то энергия движется к вам навстречу. Все-таки энергия движется к вам навстречу, заблоченная. Скорее всего, это будет таки касаться, наверное, любовного вопроса. Тут что-то императрица, что-то по семье или с детьми. Может быть, какая-то реально мамзель принесет вам такое известие. Или это скорее всего,
Да нет, скорее всего, это вы очень долго боитесь открыться и войти на новую ступеньку. Вы все это рассматриваете, анализируете, думаете, можете, не можете, хватит вам сил или нет, умений или нет, идти в одиночестве или нет, возможно, искать партнера опять же или нет. Но, скорее всего, вот это двойственная натура, вы знаете, что вы тут готовы, но вы все ищете, как бы этой занозу какую-то ищете, а по-моему ее нету. Занозу такую, чтобы зацепиться и сказать, возможно, что вы где-то еще не готовы в чем-то. Я думаю, что это все-таки речь идет о вас, карта бланки ваша, потому что, в принципе, кроме энергии, как бы высшего порядка, даму нам здесь не открыли. Скорее всего, это касается вас, где вы не можете открыть или себя вот так распахнуть и пойти в мир. Вы закрыты, или еще как бы в мир, ну, знаете, может быть, на поиски любви, или чтобы любовь пришла к вам. Или, скорее всего, ну, любовь достойная вас. Однозначно. Или это все-таки о знаниях и о построении, вложения этих знаний во что-то действенное, вот такое, которое даст возможность открытия, к примеру, даже школы. Вот так, обучение. Здесь как бы прямое обучение, ожидание. Вот так вот вы спускаетесь, вот смотрите в это будущее и все. Как бы смотрите на этот кораблик и думаете, да, но я еще что-то поищу. Вот где-то так. Переживания у вас большие. Здесь издалека к вам, в принципе, я так скажу, ангельское присутствие, слегонца так на вас надавливают, скорее всего, очень издалека, чтобы вы вот тут двигались в новом, не то что даже в новом направлении, говорю, вы его как-то уже вот тут осмысливаете, но держите на паузе. Это касается только вас. Так, стучит. Чего у нас гремит? Вот тут тоже какая-то мамзель, уже коронованная мамзель. Итак, неужели это опять о вас и все о вас? Это бы было очень интересно. Ну или какая-то другая женщина, но сейчас будем все-таки разбираться. Даже так интересно, две мамзель, но 29, 29, 29, 29. Вот где-то так, 11, 11, может быть и у вас вот такие портальные врата. Готовьтесь к портальным вратам. 11, 11, но они уже в принципе очень близко, тогда что будет здесь? Но если это в том случае, если это все-таки тоже как бы сейчас будет щитка. В отношении вас, если покажется другая энергия, ну тогда что-то другое будет стучаться еще. Ну давайте, стучит, гремит, в принципе тоже можно сказать, что оно и стучит, и гремит, знаете, на одном, почти на одном этаже, можно так сказать. Так, стучит, гремит, стучит, гремит, стучит, гремит. И так, стучит, гремит. Ох, да. Король жезловый. Со своим кубком. Мамзель. Коронованная вы наша. Жрица вы наша опять. Любимица публики. Мужчина должен выйти из тайны. Болезненная ситуация закончится. Все, хватит. Пришел конец от вскрытия ран. Вскрытие ран и трансформация.
вот то, что где-то уже должно происходить, и обновление пути. Вот так. Здесь кубки у нас. И дама кубковая. У вас трансформация в любви. Итак, ситуация, скорее всего, какие-то болезненные отношения, которые вы, возможно, старались держать, знаете, вот так, под 7 замками, а тут вообще под 10, наверное, или забыть что-то, или, возможно, даже, смотрите, может быть и эта трансформация, но может быть именно ваша трансформация после болезненных каких-то уроков вашей жизни, и вы вышли на новый уровень, вот тут так, вы преодолели эту боль, и преодолев эту боль, вы выходите на новую любовь, к вам новый мужчина с новой любовью. Вот так. Так что ждите. Да, 9 кубковая. Так, поехали дальше. Так, что у нас у порога уже? Ух ты! Почти у порога. Вот это вообще класс. Слушайте, у порога стоит, да еще и ключи имеет. Понимаете? Ключевое какое-то событие вашей жизни. 33, у кого-то 33, у кого-то 33 годочка. Вот вы открываетесь, милая моя жрица, где-то там, наверное, ваш путь открывается. Пора в путь духовный. Наверное, уже может быть как практика, но я думаю, тут еще что-то вам очень интересненькое откроют. Давайте будем смотреть, что это за такие ключевые моменты у вас. У порога, у самого порога ключевые моменты. В связи с чем произойдут эти ключевые моменты в вашей жизни? Это может как быть, события могут быть как плюс, так и минус, но они от этого не становятся как бы, не ключевыми. То есть мы даже иногда не предполагаем, что может быть последует за тем, что нас, к примеру, печалит. Итак, но это так, к слову. Как я говорю, с песни слов не выбросишь. Итак, поехали. Ключевые моменты. Любовь, любовь и только любовь. Так, любовь, 6 кубковая. Возможно, что-то из прошлого. Возможно, опять же, просто открытие души, теплота души, радость, наполнение, счастье, возрождение, то, что вас радовало, как в детстве. Возможно, возвращение в родные пенаты куда-то или в родной дом, местность, господи, местность в родную, вот так, даже поездка может быть, но здесь родственная душа, дети, теплота. Сейчас будем дальше. Да, фотографии, да даже просто фотографии. Слушайте, рыцарь жезловые движения, все-таки идет движение. Я же говорила. И чего у нас с башенкой? Известие, придет к вам известие. Это будет известие. Прям оно несет очень сильный, мощнейший просто жизненный поток энергии. Будет связан он с душой. И скорее как бы он открывает вам возможность наполнения, полного наполнения в любви. Но это будет связано, именно такое движение, скорее как бы королева кубковая. Здесь королева кубковая как может быть связано, что с детьми, реально с детьми, так может быть и связано с мужчиной, мужская карта.
детская карта, мужская карта. Все-таки башенка. О чем нам символизирует башенка? Поворот. Очень все-таки позитивный момент. Смотрите. И это известие, которое полностью сотрет вот что-то, знаете, вот тут у порога стоит и ключ имеет, но ногой дверь вышибает. Какое-то такое у вас известие. Открытие, просто срыв с петель дверей. Вот так, срыв дверей с петель. Боже, извините. Так, вот такая ситуация. Так, хорошее событие, не переживайте, не бойтесь. Это действительно будет взрыв. Так, по любви еще несколько слов. Это известие, которое придет, энергия, которая придет. Вам даст толчок состояться. Ну, как бы... Ну вот, все-таки король кубковый, девчонки. Я вот тут уточняла-то нашу девяточку пентаклевую. Думаю, авось вы еще вот так где-то там. Ну, король кубковый. Так что любовь любовью. И детки. Вот где-то. Кому актуально, конечно. Или открытие души. Так. Ну что, на пороге. Ух ты, вот оно. Вот это и снесет дверью вам. Дверь с петель снесет. Что-то закроется. События, которые все закроют какую-то страницу вашей прошлой жизни. Могут быть, опять же говорю, события для вас хорошие. Башня таки идет, смотрите, там какая-то. Но, к примеру, вы уйдете с насиженного места или закроете какие-то одни отношения, откроете другие, к примеру. Или что-то будет вынуждено вот, поменять работу, или еще как-то так. Но это карта закрытия, все, это перерождение, это уход. Но все-таки давайте уточним. На пороге стоит. На пороге стоит. Итак, пентаклевая королева. Тяжесть закрытия. Хорошо, это закрытие было у вас. Топи. Здесь определенные топи. Вы тут, возможно, выживали как могли. Как-то так. И вот он, иерофант. Что? Вы в силу, вы входите в свою силу, и десятка кубковая. Ну, смотрите, девчонки, возле вас, так, забываю, что вы у меня не видите. Так, переживания были большие или будут, ну, все-таки будут как-то не очень-то легко, возможно, с чем это, с рабочими моментами. Все, и кубковая королева с рабочими моментами. Уйдет, наверное, вот эта тяжесть и вот эти топи. И это закрытие, когда вы, скорее всего, тащили все на себе. Вы входите в свою силу, и при этом все в свои силы, знания, и при этом, смотрите, идет объединение. Объединение, когда и проработки, и работа, и, в принципе, вот так, и семья объединяются, оно все вам подвластно. Новый путь, вот оно все равно повторяется, и все. Двойка кубков, с чем я вас и поздравляю, но оно идет, и оно считывается с пространств, все, оно считывается с пространств. Маг, властелин собственной жизни. Смотрите, ситуация, которая вообще здесь висела, болталась, долго вы боролись с ней или против нее, или за нее, вообще долго. Эта ситуация, именно эта ситуация заканчивается.
И ситуация все равно касается влюбленных. Так, все равно как бы аркан гроба есть аркан... Ой, карта гроба есть карта гроба. Я хочу ее уточнить. У нас выход из цикличности. По-моему, здесь все-таки будет это перерождение. На пороге. Где-то вы что-то, крышечку-то и прихлопнете. Работа может быть. Ваша работа. Так, здесь очень много... Слушайте, здесь очень много вложений по вашей работе. Просто очень. Вы реально вот тут тащили все на себе. Прям все на себе. А может быть, подустали уже очень как бы сильно. И тут, знаете, леса это все равно как бы работа леса. И у вас, наверное, общественная какая-то работа. Ну, очень много людей здесь задействовано. Или, возможно, работа в интернете. Но вы вот тут изворачивались как могли. И смотрите, вам жезлы, ваш опыт был только вам в помощь. Все жезлы как бы в защиту и в помощь. Но топи есть топи, и вы тут искали именно этот как бы путь прохождения. Вот такая ситуация. Вот скорее как бы, наверное, все хватит где-то так. Потому что здесь лиса для вас идет именно в позитивном направлении. Потому что она здесь такая... предпринимательница, кормительница, вот тут кормительница своих детенышей. Так что становление, слушайте, становление. Подведете черту. Тут еще может быть... Смотрите, здесь может быть еще и какое-то оформление, к примеру. Но это подведение черты, в принципе. И я бы сказала, переход действительно на новый уровень. Возможно, что-то задокументированное. Вот так как-то известие. Ну, основательное все, чтобы пройти какие-то препятствия. Но в любом случае опять идут изменения. Изменения и изменения. Слушайте, чтобы вы случайно не закрыли свою фирму, к примеру, не свернули какие-то вот бумажечки свои, собрали и собрались сами и куда-то вот так, тых-тых-тых-тых и полетели, к примеру. Ну, это я опять же пример, чтобы вы понимали, насколько... Так, крыски. Ну, обойдете этих крысок. Потому что звездочку открыла дальше. Так, поехали. Это у нас на пороге. Хорошо. Что нам еще скажут? Уже. Сейчас. Опа. За порог ступает. Тучки. Что же вы мне расскажете по тучкам, а? Тучки. Возможно, это король хмурый, жезловый, который много курит. Вообще. Вот так за порог ступает. Но все-таки здесь такие тучки, знаете, они так интересно нарисованы, тучки. Это извержение, начинающееся извержение вулкана. Вот это у меня тучки. Начинающееся извержение вулкана. Солнышко пока прикрыто. Хорошо, что за этими тучками? Что за этими тучками?
печаль, тяжесть, печаль. Слушайте, если в обратном направлении идти и смотреть, что в принципе сейчас, ну, почти вот-вот-вот уже события, вот вы печалитесь, и вот тут как бы вы закрываете, идете. Так, что-то потерянное, возможно, проигранная какая-то игра, вот так, шахматная партия, или еще потерянные чувства, потерянные отношения, ну, сожаление такое, желание гармонии, исцелиться, объединиться, как это, взывание к высшим силам. Королева жезловая. Королева жезловая это можете быть и вы, ваша печаль или какая-то женщина, но это уже как бы немножечко соперницей будет. Сейчас посмотрим, как покажут. Луна. Чего вас печалит какая-то женщина? Здесь оборонительная позиция. Даже если это вы, то, скорее всего, действительно вы обороняетесь. Вот так. Возможно, вы потеряли какие-то отношения из-за какой-то женщины, а теперь стараетесь выровнять свою ситуацию. Вот так. Вот эти тучки закрыли ваше солнышко. Ваше солнышко. И рыцарь кубковый переход. А вы знаете что? Хотя вы и печалитесь, вот так, или события, которые вот-вот, скорее всего, по тучкам, это временное, даже если это вулкан, это временное, но да, тучи несут в себе некую угрозу, потому что тучи тучами, но может быть и ураган, к примеру, в зависимости какие-то тучки. У нас здесь, в принципе, солнышко выглядывает. Не все так плохо скорее, потому что здесь есть защита. Смотрите, какая. Ангел стоит на защите, даже так. Ангел стоит на защите ваших отношений. Здесь какая-то дорога. Здесь может быть, если это соперница, скорее всего, она удалится из ваших отношений, к примеру. Если это вы отстоите, да, вам тяжело, вы входите вот тут так в печаль и в луну, в сомнения, в переживания, в закрытие, в колебательные эти циклы, знаете, приплывы, отливы. То вам хорошо, то, вот, знаете, то вам вроде хорошо, а вроде и не очень, вот как-то. То вы входите в свое состояние высшего как бы аспекта, то вы готовы хвататься за свой жезл и крушить все, наверное, вокруг вас. Ну, вот где-то такая вот луна дает. Но, опять же, она может быть сопряжена именно с печалью и с соперницей, потому что луна, она вообще дает отсыл к измене, изменчивости. Поэтому может быть соперница. Но луна и ангел, в принципе, вот тут, это, скорее всего, ваше такое состояние, и оно же опять может говорить, вот у вас печаль, к примеру, помните, я говорила, там тоже что-то выходило по поводу детского вопроса. Вот тут императрица Луна и печаль может говорить тоже о каком-то состоянии вашего, как бы, ну вот, детского вопроса тоже. Вот колебательные такие движения, но солнышко, у вас солнышко, все-таки оно выглядит из-за туч, и это как бы своего рода напраслина. Вы напраслину нагоняете сами на себя, вот так я скажу. Или если у вас где-то омрачится состояние вашего, ну, сознания, что ли, вашего настроения, уходите от этого настроения. Никакая соперница, если вы думаете о ней, даже если она есть, то она вам не страшна, потому что на вас идут карта императрицы.
А если вы просто переживаете, во-первых, о детях карта Солнца подтверждает, что эти все сомнения ваши уйдут. Просто уйдут. Вы защитите свое собственное положение. Рыцарь кубковый будет энергия, которая придет в вашу жизнь, мужская энергия, которая даст вам, ну, грубо говоря, потомство. Или исцелит вас от этой боли. То есть солнышко ваше все-таки засветит. Здесь есть печаль, здесь есть переживание, здесь есть какая-то временное помутнение, временное затмение. Возможно, какие-то склоки действительно с королем жезловым, трефовым, ну, потому что вот так, скажем, где-то ясно солнышко, может быть, где-то ясно солнышко, может быть, еще вот тут вы хотите отстоять свои позиции, опять же, ну, ревность не ревность, но опять вот так что-то туманит где-то в ваши мозги или каламутит воду, но для вас есть справедливость на вашей стороне. Будет уравновешенная ситуация, то есть выйдет выравнивание с одной стороны, а с другой именно истинное решение в отношении вас. Ой, король-то мечевой вышел, даже не жезл. У нас уже был жезловый. Ну вот, в мечевом аспекте. И чего ты тогда открывайся, покажи, личка, чего ты девушку тут печались. С любовью, хорошо, с любовью. Откроешь свою любовь. Тяжело ему открыть свою любовь. Двойственная ситуация. Так, это тяжелая дорога, двойственная ситуация. Хорошо, это просто любовь? Это просто любовь? Или это еще? Это долго, семерка. Ой, долго он, этот мечевой, к вам движется. Я вот вам так скажу. Здесь карта опять, смотрите, и тут вот время, все печали, время. И тут вот эти переоценки, и вот это ожидание, и вот это вынашивание непонятного, знаете, жду урожая, жду. Вот уже эти яблоки поспели, и вот уже осень пришла, видите, тут у нас еще коровка пасется, но это самое... Цветочки. Ай, это интересненько-то. А тут у нас тоже-то вулканчик. Может, это время извержения... Ну, в принципе, смотрите, у нас катаклизмы, даже по планете прокатилась еще встряска, когда этот вулкан рванул у нас, который спящий был в сентябре. Который рванул. Возможно, и идет вот такая информация, сколько я не говорю, она постоянно идет. Вот. Но мы же понимаем, то есть вы, жрицы, у меня, вы же понимаете, что это пространство-время, время-пространство. То есть есть информация в пространстве, я ее считываю. Пока она не проиграется, ну, то есть пока большинство из смотрящих не получит, она будет, я ее буду считывать, вот так. Тогда она поменяется. Но вот идет два рыцаря, девчонки, два рыцаря, жезловый и мечевой. Ух, птичка истины, крылышки расправила. Десятка кубковая. Вы в своем доме при очень сильной печали и тревоге. Вот так. Ну, очень и очень, знаете, карта такая, как бы не нарисованные очень тяжелые тучи. На некоторых черные тучи нарисованы. Вот. Так что и солнышко здесь выглядывает. Но это печалит вас. Вот где-то так. Но здесь как бы вот вы выходите, какая-то дорога, двери открываются, вот на порог события на порог, что у вас дверь реально открывается. Вы печалитесь, а вот она дорога стоит. О, остановила колоду. Пожалуйста, ваш Мишка.
Мишка косолапый по лесу идет. Шишки собирает, песенки поет, девочки поет. Ну, девочка здесь, вот так у меня и вышло. И сердце, и сердце. Ну вот, все, с дороги. Ждите приезда с дороги, прихода с дороги на постоянное место жительства, заякорение ситуации. Как-то будет связан, скорее всего, с вашей работой или поддержка в вашей работе. Может быть, еще этот человек, ну, как бы, медведь, а он и есть медведь. Он для вас мужем, он для вас идет поддержкой, защитником, статный человек при статусе, при харизме, при большой, ну, власть, большая власть, это когда человек ощущает себя на своем месте вообще по жизни. Он вышел на улицу и, скажем, он уже устанавливает власть. Его видно, понимаете? Его видно, его слышно. Если у вас проблемы, он в состоянии решить, к примеру, ваши проблемы или подсказать вам что-то, или сделать. Ну, то есть все, он берет вас на свою спину и понес. Понимаете, без проблем. Вот это Мишка. Вот это Мишка. И в ваш дом с любовью. Так что вот такая ситуация, девчонки. Девчонки. Ну что, я надеюсь, вам понравилось. В случае чего пишите. Я вас прошу писать комментарии. Возвращайтесь, пожалуйста. Даже когда нету возможности написать комментарии, я вас все равно прошу. Девчонки, помогите мне. Пишите, пожалуйста, комментарии. Ставьте лайки. Ну, потому что тучки. Потому что тучки. Вот, и чтобы не было этих тучек, чтобы я не расстраивалась, вот, потому что когда мне приятненько, тогда приятненько, а когда мне неприятненько, ну, знаете, ой, тоже бывает всякое. Так что буду благодарна вам за вашу поддержку, конечно же, лайками, подпиской и комментариями. Спасибо вам за донаты. Ну что, ваше движение вперед, ваш Мишка к вам мчится. Вот такая вот ситуация. Всего вам наилучшего. Я вас люблю. До новых встреч. Пока-пока.